і всім доброго вечора. Сьогодні буду давно не записував перех відео на YouTube канал, ну прийшов записати. Сьогодні буду розказувати про отакий ось такий китайський контролер, а точніше схему, що де куди підключити, де який розюмчик, до що відвічає, який провод, цвіта і так далі. Це для тих, у которого вийшла ситуація, коли купили електросамокат, скутер, велосипед, там електро. с таким або наподобие контроллером. А схемы немає, схемы непонятно, с проводкой фиг знает что. Ну, або наподобие такой ситуации надо заново изучать это все. То я думаю, это видео поможет. У меня самой была такая ситуация, и у меня был старый контроллер, схемы не было, ничего не было. И решил заказать новый контроллер и как раз рассказать схему этого контроллера. Да, ну что ж, Поехали. Значит так, все-таки контроллер заказал я. Э, ну, куча проводов, но все тут нормально. 48, 60, 72 вольт, киловаттник, 35 амперный. Э, честно, фирму не назову, китайский не разбираюсь. Э, в комплект пришел сам контроллер и э, ну, защита, пластик закрывает плюс-минус и фазы мотора. да ну такой вот тут еще идет инструкция а вот она на китайском кто хочешь все может сфоткать Значит, было правильного вот так вот он должно быть ну и зараз я буду все рассказывать сам как подключается под этот контроллер самого простого дача холода чтобы он сразу нам не мешал самое большое проводов то есть синя, зелено, желтый, красный, черный. Плюс-минус и три э, дочка холла. Это красненькие все-таки фишечка. Блин, она вообще отдельно до самого контроллера идет. Все, отодвигаем и, прям, и идем дальше. дальше. у нас э, ручка газа. Красный, черный, серый. Плюс-минус и сам сигнал. Вот так вот выглядит. Кош есть тормоз. Фиолетовый. Это просто обыкновенный тормоз. Потом есть у нас еще скоростя. Они выглядят все. Э, Сейчас как раз. самые ближе. Э, Коричнево-белый, черный. Минус пониженная, высокая скорость. Обу передаче. Кому как удобно. Не передача, удобно. Дальше э, сигнализация. Синьо-белый, зелено-белый, оранжево-белый. Давайте шукать. Так. Синьо-белый, оранжево-белый. Да, походу, это он. Они как раз тут были. Да, мы все Синя белый зелено-белый, оранжево-белый. Фишечка. Вот это все противоугонка. А вот сам центр питания сигнализации. черно черный, белый, красно черный. Это просто плюс-минус. Ну, вот она. Вот. Просто сигнализация. Так уж я забыл вам рассказать. А, значит так. Что она означает синя-белый? Это сима сигналка. А, Зелено-белый. Это у нас обнаружение в толчка то есть если штукнули электровелосипед электроскутер он обнаруживается и оранжево-белый это у нас линия э, зажигания вот так вот дальше э, обучение это у нас выглядит так вот. ну у меня сразу он был э, включенный ну это обучалка красно-желтый все тут больше не могу сказать просто обучалка Значить так сильно було багато проводів, але. Не все так уж у нас страшно і виглядає, як кажеться. Так, що у нас далі йде? Далі йдуть у нас. Давайте підемо по шнурам питання. Оце у нас плюс, оце у нас мінус, а це в самі фази мотора. Жовтий, зелений, синій. Оце синій. Просто камера продається як такі який такі... фиолетовый, начебто. но это сын. Так. Что у нас еще есть? Дальше у нас идет бело-фиолетовый. Это тоже тормоз. Только вот той тормоз, что я указав, это, по-моему, фиолетовый. Это включает тормоз, а это выключает. Ну, типа, когда нажимаете на ручку газа, э мотор выключается у нас. А коли раз вжимаєте, роботи вже цей біло фіолетовий і воно розмикає мінус, тобто запускає мотор. І, да, да мінуточку внимания. Силку, де я покупав цей контролер, буде в описанні. А тепер гарного перегляду вам. Синя-чорний. ось він. Синий это сам сигнал заднего хода. черный это минус. Ну, то есть, если вы хотите э, назад ехать, а не катать, то вот все равно пригодится. Дальше у нас есть, идет трехскоростной сигнал. Зеленый и черный. Э, зеленый и черный. Усевин. Зеленый сам сигнал, черный это минус у нас. Оранжевый и желто-белый у нас идет до дисплея. Вот это сам инструмент, а это VK индикаторы. Ну, то есть, C идет больше на дисплей. два, ин... два разъемчика. А еще два голубых. Если вы замкнете их, он будет резко вас ездить. Тобто, -то он будет у вас э Не важно, що самокат велосипед чи скутер електро, ви нажали газ, от воно і буде прямо чуть ли не рвати. Воно буде резко їхати. Ви... Якщо ви відключили якось у мене, то воно буде плавно і плавно розбивати скорость. Ну тобто я лучше відключу його і буду плавно їздити і все буде чики пуки Да, ну вот такие все у нас был контроллер. Повторюсь, 48 72 вольт, 35 ампер, киловаттник. Ну, в принципе, ничего такого. Но так как он китайский, мы даже его не разберем, потому что тут отвертка прям универсальна. Да, все, может, фирму чешется, не знаю. То, короче, как-то вот так. Была куча проводов, а как все это легко можно было объяснить. Надеюсь, это было полезным для вас видео. Для кое за увагу и всем до побачення.